22 декабря в вечернее время на линию 102 поступило сообщение от охранника кафедрального собора Рождества Пресвятой Богородицы расположенной по улице Лянина в городе Николаеве о том, что неизвестный разрисовал черной краской ролеты и фасада здания собора. На место происшествия выехала следственная оперативная группа центрального райотдела. Было Установлено, что неизвестным сделана надпись черная краска, действительно. И по горячим следам были установлены свидетели. И буквально на следующий день была установлена личность мужчины, который сделал эту надпись. В ведомости о данном факте были внесены в Единый реестр и проведена проверка. Значит, в результате было установлено, что гражданин, который сделал эту запись, религиозных мотивов не имел. В результате гражданин был привлечен к административной ответственности и на данный момент уже решение принято судом.